Всем привет! Сегодня с вами Лера и и вы на канале Новое движение. Сегодня я вам расскажу про мое любимое занятие про ходули. Я э, совсем недавно ходи, ну недавно пошла на ходули, буквально месяц назад. Но за этот месяц они не так понравились э, больше больше моих прошлых как бы больше моих танцев то есть на которые я ходила занималась в принципе на ходулях мы тоже учим танцы и бальные и разные короче мы учим вот недавно, недавно точнее на прошлом занятии мы учили танец ча-ча-ча было прикольно, весело, забавно. У нас была разминка маленькая, то есть мы разминали все кисти, кисти рук, руки сами разминали и все такое. Но я вам расскажу все-таки подробно, как я начинала вот мой первый день на ходулях и э, какой в какой день я пошла первый день мы на ходулях был очень не знаю страшным я пришла меня как бы я Сразу пошла к Ростику, не знаю, мне сразу дали э, номер Ростика, чтобы я ему позвонила, договорилась когда-нибудь, ну, -э, когда мне прийти. А он мне сказал приходить во вторник вроде бы, да, во вторник, это было на каникулах, то есть я могла прийти, точнее нет, это уже Прините. было после каникула. нет <связывая> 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 ладно. <связывая> ладно так вот я пришла ростик мне дал ходули <связывая> то есть мне дали ходули <связывая> <связывая> я не <связывая> знала даже как на них залипучиваться честно вот. я ты ты думаешь, и не знаю что дальше делать а, как бы вам так сказать, то есть у меня вот есть вот тряпочка такая специальная для доски, где я вытираю, там что-нибудь пишу, у меня наушник спал. Ладно, это не важно, кстати, нельзя наушник. Ладно, так вот. То есть там есть липучки. Ну, это я вам покажу только одну липучку, как она примерно выглядит. То есть, не, а представьте, ну, вот так ребенок какой-то. Вот так вот. То есть, с одной стороны, у нас э, специальная такая штука

Сейчас покажу. Смотрите, вот у вас есть нога. И, написала, и вы ее должны вот тут залипучить. За то есть вот тут, власти. вот сюда и вот сюда вот залепучивается. Только надо их очень сильно залипучивать, а то упадешь. Я не знаю, что это было. Я упала. Сказала, что туда перевернулась. Это страшно было. Надо вот чуть так вот, я, мне помогли сначала первую залипучить, вторую я уже сама залипучила. Сейчас я ношу бинт, поскольку у меня липучка, как бы вам так сказать, порвалась. То есть там вот липучка идет, первая полосочка, вторая вот липучка вся идет, да. И где-то посередине вот тут вот, идет дырка. А как бы из-за этого я нашу бинт, там вдруг она сорвется, то есть, ну, на всякий пожарный, чтобы простраховать себя. У нас на ходулях. То есть первый мой день был, я топталась там, ходила потихонечку вот такими вот шагами, вот такими вот тын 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 Вот только такими, и то возле канатов, где я могла, если что, схватиться, и то плохо, очень плохо, мега плохо. А, я падала четыре раза Четыре И со мной все нормально Первый раз я получила а, порез на животе и на ноге Но ну, очень-очень маленький Там была ну, буквально вот такая вот ширина И все толщина, блин, даже одного миллиметрика не было. Не знаю, там очень-очень-очень мало было. То есть там просто корочка была. И все. А, второй раз я просто. Третий я на руки упала, четвертый тоже на руки. То есть, ну да. А еще, когда я была тот раз на тренировках, у меня упала моя подруга подвернула себе руку. Сейчас находится пушей рукой. Пожелаем ей здоровичка. Лайк за нее поставьте обязательно. Если вы хотите, чтобы человек был здоров, то поставьте лайк. я сочувствую то есть я понимаю, что это. То есть я в курсе, что было страшно, блин, у меня опять. Ладно, неважно, это вообще моя проблема. <къем> так вот. И когда она упала, всех к То есть ее хватает... Не знаю, что это. Ладно, не важно. Не знаю, короче, что это. Что это? А, это Так вот, ее ловит Ростик, Витя и Малой. То есть, Малой стоит вот так вот, держит, еще шел на ходулях, и держит и пытается. Но она все равно упала на руку. И сейчас у нее не очень хорошие чувства, но все таки она ходит в школу, занимается на физкультуре. То есть, ну э -э... да. Э -э, у Ростика нашего было 9 переломов от ходули. Ну, в принципе, да. Э -э, что еще могу рассказать о ходулях? На ходулях делать можно практически все. Даже не практически все. Ну да, практически все можно делать. Смотря еще какие ходули есть. Пятидесятки. Двадцать пять вроде бы есть. Я не помню. Точно. Я точно не знаю. Нет, я просто не знаю, какие там самые маленькие. Знаю, пятидесятки есть, восьмидесятки есть, есть метр двадцать, на которых я хожу. Есть два двадцать вроде бы. Еще есть метр метр двадцать, ой, метр десять, метр пятнадцать, это так, ну, а это на сегодня все, что я вам хотела рассказать, обязательно подписывайтесь на мой канал, ставьте большие пальцы вверх, я буду еще много чего рассказывать, а с вами была Лера, спасибо за просмотр, еще раз прошу, поставьте лайк, не ленитесь, подпишитесь, поставьте лайк, и будет все окей, а с вами была Лера, до новых встреч, пока.